Всем привет! Мы сегодня начинаем проходить Project Zero 2. То есть у нас проект Zero 2. Она же так называлась в Японии и выходила у нас на издании Nintendo Wii. Собственно, мы будем проходить ее на эмуляторе Nintendo Wii. Также еще эта серия игр называлась Fatal Frame и выходила на PlayStation 2. Я вот как раз проходил на PlayStation 2 всю трилогию, но издание Nintendo Wii еще не видел. В этом издании у нас игра получила еще дополнительные две концовки. Зафиксировали камеру за спиной персонажа, что добавило немножко, улучшило обзор всех комнат. Что еще? По-моему, какие-то еще предметы добавились. Поэтому будем смотреть, что же нам такого интересного разработчики преподнесли. Поехали, играть сначала. История на нормальной сложности. Происходящие в игре события являются выдумкой и никак не связаны с реальными людьми или организациями. Дальше я уже не успел дочитать. Майя, ты помнишь наше обещание? Ты же знаешь, что я тебя никогда не брошу. Майя? А не в детстве. Прости меня. Одна из сестер-близняшек у нас упала, повредила себе ногу. Мы здесь раньше часто играли, да? Да. Скоро здесь ничего не будет. Как твоя нога? Она не болит? Лишь немного. Я в порядке. Послушай, Мио. Забудь. Она сказала, типа, не парься, что-то в этом роде. Майя, ну же. Постой. Мио, подожди меня. Майя, знаешь, тогда... А сестры-то и нету уже. Она ушла. Майя? Она похромала за бабочкой. Майя. Что ты делаешь? Как лес преобразился. Майя, стой, не бросай свою младшую сестру. Майя. А так как в трансе просто бежит. Майя? А где вторая? Она, видимо, далеко куда-то ухромала за бабочками. Мораль: не бегите за бабочками. Они вас приведут в какую-нибудь зловещую, заколдованную деревню с призраками. Все. Геймплей. Обучение. Управление. Аналоговый рычаг на нунчаке отвечает за передвижение. Движение вперед или назад, поворот влево-вправо. Персонаж переходит на бег, если зажать кнопку Z. Хорошо. Персонаж может быстро развернуться на 180 градусов, если подвести V-мод и горизонтальной плоскости. Персонаж может двигаться влево или вправо, не меняя направление взгляда. Если зажать кнопку на нунчаке, указывать в сторону с помощью аналогового рычага. Хорошо. Но играть мы будем на обычном контроллере, обычный геймпад. Я его настроил под нунчак с V-модом. Так что нормально.
Вот, они, значит, зафиксировали. Во второй части на PlayStation 2 у нас была фиксированная камера. С разных углов снимала персонажей. Здорово, Лайми. Потом у нас еще переделали лица главных девчонок, сестер. Переделали лица, они теперь более взрослее стали выглядеть. На PlayStation 2 у них в этой версии лица, ну, примерно, ну, детей лет 12, наверное. Тут им уже лет 14-16. Чуть-чуть повзрослее, короче говоря, сделали их. Так, ладно, поехали. Ну, в принципе, со второй части геймплей особо не изменился. Мы видим призрака, фотографируем его и тем самым изгоняем злого духа. Майи. А сестры-то нету. Прости меня. Прошу, прости меня. По сюжету я там дальше буду рассказывать, что как. Пока у нас две сестры забрели в какую-то деревню. В принципе, весь сюжет у нас, как обычно, в этих играх подается через записки и кат-сцены. Но записок будет гораздо больше, естественно. Где мы? Тут у нас проводился ритуал. Или не только тут. Вот сестра Майя. Потерянная деревня. Ну, Project Zero 2, она же Fatal Frame. В Японии Project Zero. В США Fatal Frame. Ну и в Европе тоже. Я слышал о том, что произошло здесь очень давно. В день фестиваля здесь исчезла целая деревня. Говорят, что сюда манит потерявшихся в лесу людей. Может быть, мы нашли эту деревню? Может быть. Первая глава. Потерянная деревня. По-моему, глав тут будет или 6, или 8, как-то так. Так, давай мы здесь вот оббежим. Я слышала, как кто-то пел минуту назад. А здесь сейчас никого нет. Да, тут предметов пока никаких. Заглянуть. А вот еще, кстати, дорога кончается за вратами Тории. Хорошо. Но это же тот путь, по которому мы пришли в деревню. Я уверена, что где-то здесь была дорога. Тут еще добавили небольшое добавление к геймплею. Если ты тянешься за каким-то предметом рукой, тебя могут призрак схватить. Раньше такого не было. Поэтому нужно каждый предмет аккуратно доставать, чтобы тебя никто не поймал. Стой, осмотреть тут можно что-то. Угу. Ну, деревня. Мы по ней и будем бегать всю игру. В темноте видны крыши небольшой горной деревни. Может, там есть кто-нибудь, кто поможет нам найти дорогу обратно. Ну, по идее, вся игра, вот геймплей такой неторопливый. Нас держат сюжетно. Нас держат с саспенсом и потихонечку пугают медленно, но уверенно всякими призраками. Сохранение во время игры. Вы можете сохранить игровой процесс, нажав кнопку А, и когда персонаж стоит рядом с зажженным фонарем. Сохранение в конце главы. Вы также можете сохраниться в конце каждой из глав. Хорошо. Давай, сохраняемся, чтобы у нас настройки звука и так далее записались. Фонарь горит теплым светом. Здесь вы можете сохранить игровой процесс. Угу.
Вот это вот у нас что такое? Все, пошли в туман. Жалко, что у нас девушка очень медленно бежит. Светящиеся предметы. Предметы, которые можно подобрать, светятся слабо-голубым цветом. На земле что-то лежит. Похоже, это сумка. Газетные вырезки. В черной сумке лежит несколько газетных вырезок. На одной из них написано: подтверждается пропажа геодезиста. Она вырезана из прошлогодней газеты. Подтверждается пропажа геодезиста. Со вчерашнего дня не утихают споры по поводу пропавшего геодезиста, который должен был осмотреть участок земли рядом со строящейся плотиной Мизуками. Масуми Макимура, 26 лет, предположительно, отправился на осмотр исторических достопримечательностей, которые могут быть затоплены при возведении дамбы. Последний раз его видели 5 дней назад. Поиски пропавшего геодезиста прекращены. Вчера были прекращены поиски пропавшего 4 числа Масуми Макимуры, 26 лет, который числился пропавшим без вести уже 11 дней. Он пропал при исследовании выделенного ему участка новой плотины Мизуками. Все, кто-то потерялся у нас. Молодая пара. Среди газетных вырезок есть фото молодой пары. Фото добавлено в документ. Вы можете просматривать все найденные тексты, фото и карты, выбрав пункт меню документы. Хорошо. Интересно, чье это? И другие вещи тоже. Любопытно. В меню вы можете просматривать, ну, понятно, документы. Там еще есть карта, меню. Открыть карту. Ну, ясно. В принципе-то все точно так же. То есть у нас... Это у нас карта. Это у нас просто, ну, общий инвентарь. Где-то еще прокачка была. Ой, не то. Все. Все кнопки проверил. Так. Вот у нас первый призрак ходит. То есть, как правило, у нас каждый призрак, он имеет свою историю и находится в определенном месте. Мы сначала его изучаем, плюс-минус историю, и потом его ловим. Ну, прям охотники за привидениями. Вон он там ходит за решетками. Там кто-то есть? А это не сестра. Ты снова бросишь меня? Мия. Я здесь. Мы играем за Мио. Сестру зовут Майя. Здесь так тихо. А-та-та. Какой-то там злой дядька на нас смотрит. А может и тетка. Сейчас мы об этом узнаем. По-моему, тетка. У-у-у-у. Ну, как хоррор, игра отличная. Здесь никого нет. Хочешь осмотреться? Она боится. Майя. Майя. Что с тобой? Масуми, где же ты? А, это тот самый геодезист, да?
Масуми, куда ты пошел? Потерянная деревня. Где же ты? Масуми? Куда ты делся, Масуми? Я не хочу тебя убивать. Что это? Я не знаю. Я не знаю. Масуми это, видимо, тот самый геодезист, и кто-то приходил, видимо, его искать, да тоже не нашел. Ну, скорее всего, помер из-за этого. Там кто-то за шторкой стоит. Мио, давай будем держаться вместе. А, это дверь у нас? Да, это дверь. Тут у нас еще, да, лестница наверх. Ну давай попробуем вот эту дверь открыть. Тут скримеры тоже есть, кстати. Но больше пугает атмосфера. Кто-то говорит, почему? Why? Кто-то... Не, никого не лежит. Просто тряпка смотанная. Футон. В гардеробе нет ничего интересного. А что такое футон, интересно? Что она имела в виду? Ты как? Сестра вроде нормально. Бесполезная пока комната. Слушай, вон там тоже проход какой-то есть. Вообще тишина, никого. Мне кажется, я чувствую, что кто-то наблюдает за нами. Слушай, ну да, не исключено. Призраки они такие. Ну, тут пока делать нечего. Сеструля, отойди, ты мешаешь. Да, у нас вот здесь призрак был, как раз смотрел за нами, за решеткой. На второй этаж давай тогда мы не пойдем. Пошли прямо по коридору. Кто у нас там, посмотрим, кто у нас за шторой прятался. О, впереди. Я всюду искала его. Уже, по-моему, даже физику штор добавили. А теперь немножко тяжелее через них проходит. Немного не задерживают ее. Так, это у нас еще один подъем наверх. Открыть. Дверь заперта. Шли за призраком, я так полагаю. Вот она прям ведет нас куда-то. Что-то лежит на полу. Кстати, игра не очень длинная. Она примерно проходится, ну, часов за 10-12. Где-то так.
Фонарик. В батарейках есть еще заряд. Видимо, кто-то бросил его здесь. Это уже что-то. С помощью фонарика можно освещать темные места. Управление фонарем, ну, направление луча соответствует направлению вимоута. Поиск предметов с помощью фонарика. Некоторые предметы не видны, пока на них не падет свет фонаря. Понятно. Значит, получается, без фонаря в некоторые комнаты вообще лучше не заходить. Ну, ты просто ничего там не увидишь. Здесь немного холодно. Исследование объектов. Когда персонаж подходит к чему-нибудь, что можно обследовать, в правом нижнем углу экрана появляется значок кнопки А. Касание предметов. Всякий раз, когда персонаж может взять найденный предмет, в правом нижнем углу экрана будет появляться значок кнопки А с надписью «Коснуться». Держите кнопку А нажатой, чтобы персонаж тянул руку к предмету. Держите кнопку А нажатой до тех пор, пока персонаж не дотянется до предмета. Чтобы персонаж отдернул руку, отпустите кнопку А. Хорошо. То есть мы аккуратно берем все предметы. Если что, вот так чик, отдернул и все. Женский блокнот. 3-я часть. В пепле лежит фрагмент дневника. Масуми, это Мияко. Я пошла тебя искать. Давай вернемся домой вместе. Мы сможем выбраться отсюда, если будем вместе. Крикни, если ты найдешь эту записку. Я знаю, что буду где-нибудь рядом, я уверена. Ну да, значит, нашего... Там кто-то есть, я уверена в этом. Ну, значит, нашего геодезиста пошла как кто-то искать. Ну, может быть, девушка или его сестра. Там окошко или дверь? Нет, просто тупик. И все, просто фонарь. Да. Ни прохода, ничего. Ладно, пойдем фонарем везде светить. Какая тишина гробовая. Угу. Почему? Ну, я даже знаю, куда она пошла. Ладно, давай выходим тогда. Заходим туда, вот куда у нас призрак пошел. Возможно, будет у нас скример, так что слабонервным приготовиться. Силуэт женщины зашел в эту комнату. Может, она ждет за дверью? Может быть. Может быть, аккуратно дверь эту как-то открывать. А уже все. В темной комнате разбросаны разные вещи. Не похоже, что в ней кто-то есть. Сестра внезапно появилась. Это место, оно немного странное. Согласен. В поврежденном комоде на кимоно лежит старая книга. Бери. Заметки о камере обскуре. Это старая, сшитая нитями книга. На ее обложке написано заметка о камере обскуре. Это очень опасное устройство. Это вот наш единственный боевой элемент. В Silent Hill'ах была труба, а тут фотоаппарат.
Это камера обскура. Она может фотографировать то, что не должно существовать. Что это было? Неужели это правда? Это очень опасное устройство. Ну, по-моему, так это очень полезное устройство. Камера обскура. Миа. Это... Там кто-то есть. Топает прямо к двери. Камера обскура. Складная камера. Похоже, она намного старше фонарика. Должно быть, это камера обскура. Чё надо? Так. Камеру обскуру изобрел доктор Кунижико Асоу. Его зовут Кунижико Асоу. Чтобы запечатлеть на снимках то, что существует только в мире духов, остаточные мысли и события из прошлого, духи которых невозможно увидеть обычным глазом. Все это можно заснять на камеру обскура. Известно, что у камеры обскура есть возможность пленить снятых духов, тех, что не должны существовать. Но в то же время она имеет с ними некую связь. Злоупотребление камеры обскура может закончиться тем, что духи заберут душу ее владельца. Я взял с собой камеру обскура в деревню Минаками, чтобы сфотографировать здешнюю тайную церемонию и место, где собираются ее участники. Думаю, я воодушевлен предвкушением возможного открытия даже больше самого доктора Ассоу. Хорошо? Да. На пленке тип 14. У нас есть, будет потом в дальнейшем несколько видов пленок. Такое камера обскура. Это особая камера, которая может фотографировать то, что не должно существовать. Может пленить душу умерших при фотографировании. Это свойство позволяет использовать ее для защиты от призраков. Все, брать-то тут больше ничего не надо. Подожди, прежде чем выходить-то отсюда. Аккуратно. Эть. Женский блокнот 5. У стены рядом с алтарем по-прежнему слышны странные звуки. Они похожи на песню, разносимую эхом по пещере. Может, это просто свист проходящих сквозь старый дом потоков ветра? Или, может быть, за стеной что-то есть? Может быть. Так. Ну, здесь в комнате особо-то и ничего нету. Только вот один шарик светится. Травяное лекарство. Вы нашли травяное лекарство, одну штуку. Но это вот у нас местные лечилки. Вы можете использовать его в разделе меню предметы, чтобы восполнить немного здоровья. Хорошо. Вот здесь здесь кто-то есть. По-моему, я с другой стороны сюда заглядывал. Похоже, здесь что-то есть. Там кого-то душит. Вроде сфоткал. Не знаю. Надо приучиться фотографировать.
Так, а выход у нас один, да? У нас вот здесь кто-то выходил, топал точнее, возле вот этой двери. Они прям вот добавили вот эту механику, чтобы ты аккуратно все вот эти предметы подбирал и открывал. Так. Сражение с призраками. Нажимайте кнопку B, чтобы открыть, чтобы камеру достать. Кнопка B. Видоискатель, чтобы сделать снимок. Кнопка А. Угу. Когда персонаж смотрит в видеоискатель, камера обскура, в центре экрана отображается круг захвата призраков. Фотографируйте призраков, когда они попали в круг захвата. Спиритическая сила растет, пока призрак находится в круге захвата камеры обскуры. Чем больше ее накопится, тем больше урон будет нанесен призраку при фотографировании. Хорошо, ждем до последнего прям. Вот так вот. Угу. И за это получаем очки. С помощью очков потом будем прокачиваться. Что еще? Слежение. Держите нажатый на нунчаки, чтобы автоматически следить за призраком. Хорошо. Это, кстати, полезная штука. Максимальный кадр, нулевой кадр. А что, она исчезла уже? Быстро мы ее замочили. Она исчезла. Нам надо выбираться отсюда. Верно. Ощущение чьего-то присутствия исчезло. Это правда, что камера обскура может пленить то, что не должно существовать? Неужели она обладает такой силой? Спиритическое свечение. Спиритическое свечение отображается в центре верхней части экрана, и по его яркости можно определить положение призраков. Опасный, не опасный. Хорошо. Физическое свечение отображается в правом нижнем углу экрана, и его яркость становится максимальной, когда персонаж смотрит прямо на важный физический предмет. Мне здесь не нравится, Мио. Пойдем. Ну вот это вся такая вот атмосфера прям игры. Тут тебе в любом случае не должно нравиться. Тетка куда-то уходит. Подождите. Не, я не успел ее сфоткать. Так, ну у нас сейчас по выходу. Здесь есть две комнаты, в которых можно фонарем посветить. Можно наверх подняться еще. А дверь закрыта. Да, мы ее не до конца еще заловили. Опа. Женщина у дверей. А теперь я ее точно сфотографировал. Посмотреть. Может, в этом старом потрепанном шкафу для одежды есть что-то полезное? Ну да, давай посмотрим. Только аккуратно. То сейчас кто-нибудь за жопу схватит. Внутри много битой посуды. Ничего не пригодится. Так, у нас вот здесь свечение какое-то подозрительное. Мы сейчас туда пройдем. Так, путеводная мгла или странный туман. Путеводная мгла — это странная дымка, которую вы будете иногда видеть во время игры. Если навести на нее круг захвата камеры обскура, он изменит свой цвет на зеленый. Если сделать снимок дымки, то на фото появится подсказка. Ну, то есть видим такое свечение, наводим камеру, фоткаем, видим подсказку, куда идти, чтобы открыть вот эту дверь. Эть. А вот так вот. Женский блокнот 1. В углу провалившегося очага лежит несколько вырванных страниц из дневника. Потерянная деревня. Я слышала об этом месте.
о случившейся во время фестиваля «Кровавой резне», после которой эта деревня исчезла со всех карт. О каменных стражах-близнецах, что манят сюда путешественников. О том, что люди, прошедшие через ворота Тории, никогда не возвращаются. Деревня окутана зловещей и бесконечной ночью. Иногда по улицам разносится эхо женского смеха. Из всей деревни выжила только одна девушка. Какая? Интересно. Я что-то тут живых не очень наблюдаю много. Ну давай, чё. Надо ближе подойти. Да. Она целишься еще. Что тут у нас? На фото изображено другое место. Тут у нас получается, ну, какая-то стенка рваная, чайник, какая-то штука. Ну, столик какой-то. Это похоже на печь, где я нашла дневник. Фото плиты добавлено в документы. Хорошо. Чтобы нам попасть вот в эту дверь, нам нужно сфотографировать то, что мы увидели на фото. Только где его искать? Кример? Нет. Сестра топает только. А что тут, правда, ничего нету? Нет, слушай, можно... в комоде может быть что-то есть. Давай только аккуратно. Пик. Да, святая вода. Вы нашли святую воду. Вы можете использовать ее в разделе меню, чтобы полностью восполнить. То есть у нас травяные лекарства дают небольшой прирост здоровья. Святая вода восстанавливает все. Есть небольшой деревянный ящик. Что в нем? Внутри лежат старые выцветшие кимоно. Похоже, их не надевали уже много лет. Еще третий ящик. Ну давай тоже аккуратно и дергать все. Комод пуст. По-моему, наличие сестры постоянно за спиной больше пугает, чем призраки. Под окном есть маленький шкафчик. Вот внизу. Женский блокнот, часть 2. На полке лежит несколько... Да, хорошо. Иногда я вижу странные вещи. Людей, бродящих за окнами. Они ходят с горящими факелами и поют. Думаю, они кого-то ищут. Однако не похоже, что им нужен Масуми. Кажется, где-то вдали проходит фестиваль. Я слышу, как кто-то поет грустную песню. Говорят, что деревня исчезла во время проведения ритуала. Видимо, этот день здесь повторяется снова и снова до бесконечности. Да, видимо, и все, да, тут делать нечего. Не знаю, может быть, обратно сходить. Она сказала то, что там, где она находила блокнот, там должна быть у нас какая-то штука. Пойдем с первой комнаты тогда, что делать? Ну, тут в игре часто так. То, что нужно вернуться куда-то, еще раз осмотреть. Угу. Я верно пришел. Там кто-то есть. Надо ближе подходить. Немного неудобно, конечно, ловить все эти дела в объектив. На фотографии можно что-то различить. Ага. Это раненый человек. Тут не раненый человек, а мужик кого-то душит.
Причем мы эту сцену видели вот, когда смотрели вот здесь. Мгм. Открыта дверь. Дом Асаки, зал с провалившимся очагом. А чё ты не достаешь-то? Блин. Его можно было сфоткать. А я не ту кнопку нажал, она начала осматривать этот стол. Вот подстава. Ладно, как говорится, первый призрак комом. Тут вот за такие быстро появляющихся призраков будут нам добавлять очки. Очки для прокачки камеры. Ну и там всяких способностей для этой камеры. Я все жду, пока кто-нибудь из этих штор выпрыгнет. Я вот думаю, может быть, прежде чем в эту комнату заходить, давай, наверное, поднимемся на второй этаж. Он, скорее всего, не этот, небольшой. Замок вообще. Украшен японским имбирем. Мио, подожди. Че подождать-то? Все. Да, там коротенький второй этаж. Так, ну давай, мы погнали к этой двери. Теперь-то она открыта по-любому. Сила, держащая дверь, исчезла. В комнате горит свет, но в ней никого нет. Подожди, я ж тут был только что. Вот они вот этим, когда ты тянешь руку до какого-то предмета, прям очень атмосферу нагнетает. Жути добавляет. Лекарство, хорошо. Вообще, по идее, в идеале, конечно, всегда вот так вот с фотоаппаратом гулять, чтобы на тебя никто этот... Ну, чтобы ты сразу же заметил какого-то призрака. В алькове висит выцветший свиток. Подножье алькова или алькова стоит низкий шкаф. Похоже, его дверь не заперта. Ну, конечно, открываем. Только аккуратно. Щучьи руки. Опять травяное лекарство. Чтоб щучьи руки свои аккуратно. Там никто не напал. Вот, у нас что-то валяется тут. Этого не было. Этого, наверное, у меня не было фонаря, и поэтому она не видела. Чик. Чик. Женский блокнот 4. Прошу, хоть кто-нибудь, если вы найдете эту записку, то, пожалуйста, найдите меня. Я застряла в этой деревне. Прошу, помогите мне. Мияко Судо. Ага. Опа. Мия, это... Так и знал, что сейчас что-нибудь откроется. Только аккуратно. Имбирный ключ. Угу. Игра прям показывает. Слушай, раньше вот даже на PlayStation 2 у нас не было такого, что если ты взял какой-то предмет, то и думай, куда его ты там мог применить.
А тут сейчас прям показывают. Я и это не успел. Надо было вот так. Блин. Они очень быстро появляются, и их фоткать не успеваю. Ну, быстрее, да быстрее ты. Тут мне сейчас сестра частично помешала. Оп, настоящая женщина. 490 очков за нее дали. Хорошо, ну давай применяй свой ключ. Открыла дверь. Быстрей. Как долго поворачивает она камерой. Наверное, все-таки на вимоуте она быстрее бы чуть-чуть действовала с камерой. Давай, аккуратненько. Чик. Чик. Блокнот 6. Я уже не знаю, как долго пробыла в этой деревне. Здесь все время темно и никогда не восходит солнце. Я не вижу эту тьму. Она сводит меня с ума. Ненавижу эту тьму. Она сводит меня с ума. Я хочу выбраться отсюда. Я в ночь хочу увидеть тебя, Масуми. Ну, значит, в этом особняке мы будем... Ну, как особняк, дом, да? В этом доме мы вот конкретно эту бабу будем изгонять. Которая ищет своего мужика. Ну, который геодезист. Прям со сестрой вместе сфоткал. Засчитали, слушай. Что она тут делала? Какие-то записки, да? Аккуратно берем. Записки. Я нашла журнал Масуми. Он был здесь, в этой деревне. Скоро я его увижу. Я больше не в силах ходить, поэтому останусь здесь. Масуми вернется за мной, я уверена в этом. Я знаю, что он найдет способ выбраться отсюда, если он вернется. Вернулся. То есть, если я правильно понял, был у нас геодезист. Он пошел смотреть, что там, ну, как работы продвигаются. Застрял в этой деревне и пропал. За ним пришла вот его девушка, походу. И тоже осталась в этом доме. Ей стало страшно и так далее. Она боялась выходить и ждала, что он все-таки когда-нибудь придет. Вот. Но он не пришел. Ну, точнее, пришел только в виде призрака и задушил ее к чертям собачьим. Она тоже попала в деревню и потерялась. Она пришла в этот дом в поисках своего любимого. Но куда она пошла после этого? Ах да, это место. Почему? О, Майя? Почему? Сейчас как будем ее фоткать. Да, мы тогда ее первый раз ее не поймали. Снова обучение. Отличные моменты при фотосъемке. Если во время боя выполнить определенные условия, круг захвата станет красным. Это событие называется отличный момент.
Фото, сделанное во время отличного момента, наносит призраку серьезный урон, а также может отбросить его назад. Ну, то есть что-то вроде стана, да. Рано или поздно, во время отличного момента, лампочка верхней части водоискателя замигает красным. Это значит, что можно сделать фатальный кадр. Ну, Fatal Frame у нас игра называется. Вот тебе фатальный кадр, который наносит призраку максимальный урон и позволяет делать комбо-снимки. Попробуем. Ждем. Ждем. Блин, она исчезла. Ну вот же она. Тихо. Ладно. Сейчас мы еще разок ее бахнем. Где лампочка должна загораться? Лампочку мне. Ну, лови бабу-то хоть. Она сестру грызет. Пошла вон. Фатальный кадр. Блин, а тут надо было быстрее, да, нажимать, я понял. Где она? Вот она. Ну, ее отбросила, да, все верно. Где? Где она? Справа-то, слева. Вон она ходит. Да ё-моё. Вот же она стоит. Отвалила от сестры. Оп, фатальный. Да все, она сдохла. Почему? Как только я нашла... Алая бабочка. Все, первая глава закончена. Да, конечно, сохраните. Подумаешь, я там парочку призраков не сфотографировал, ничего страшного. Следующий слот. Это коротенькая первая глава, но тут в основном больше обучения, конечно, было. Вторая глава, близняшки. Сестры нету. Сестра куда-то улетела. Здесь лежит линза для камеры и пленка. Похоже, это голубая линза шок. Шоковая линза. Эффект отталкивает призраков. Требует спиритических очков 1. При улучшении увеличивает дальность отброса призраков и замедляет их. Эта линза позволяет отталкивать призраков даже без отличного момента. Хорошо. Сейчас все будет полезно. Вы можете применять и улучшать детали камеры, выбрав пункт меню камера обскура. Хорошо. Линзы — это особо дополнительные стекла, которые придают камере обскура дополнительные эффекты. Существует 3 типа линз: красные, голубые и зеленые. Одновременно можно пользоваться только по одной линзе каждого типа. Линзы можно менять, открыв меню и выбрав экипировка пункта. Ну, понятно. Для применения линзы нужно определенное количество спиритических очков. Чтобы сделать снимок через линзу, накопите достаточно очков и нажмите кнопку вниз на крестовине. Хорошо. Улучшение камеры. Вы можете тратить полученные очки на улучшение камеры, чтобы открыть меню и выбрав пункт улучшения. Ну, понятно. Сейчас можно это подставить? Стой, не предметы. У нас тут есть слабенькая пленка, но она совсем слабенькая. Камера.
Экипировка. Все, поставил. Угу. Ну, тут надо сначала шарики синие втыкать вот в эти отверстия, а потом уже прокачивать. Круг, вместимость, чувствительность, критические очки. Хорошо. Кто-то болтает по радио какому-то. Заметки фольклориста. 1. Верховный жрец Куросава встретил нас с распростертыми объятиями. В деревне нет старейшины, и, видимо, ей управляет сам Куросава. Это лишь еще одно подтверждение тому, что деревня была основана глубоко религиозным сообществом, которое высоко ценило ритуалы и церемонии. Миф о воротах в ад по-прежнему встречается в местном фольклоре. Это могут быть ворота или пропасть, ведущая прямо в мир мертвых. Подобные места обычно ненавидят и боятся, но иногда их даже почитают. Я сделаю все, чтобы побольше узнать об этой деревне и глубоко укоренившейся вере во врата ада, пока я здесь. Я слышал, что тайная церемония связана с вратами в этой деревне. И, конечно же, ее нельзя наблюдать и даже говорить о ней. Для церемонии надо приблизиться к проходу, а значит, ее участники должны быть очищены через изоляцию от окружающих. Жители деревни ведут простой образ жизни. Деревня находится в горах, и здесь сложно вырастить урожай, поэтому повседневная жизнь – это борьба за выживание. Они почти не контактируют с внешним миром и продолжают жить так, как жили их предки. Похоже, что они безнадежно отстали от времени. Ну, вроде как получается, что у нас сейчас будет история вот этого самого фольклориста. Что-то можно взять. Край, покрывающий зеркало ткани, немного приподнят. Ну, давай искать. Только аккуратно. И... Оп. Что это такое? Еще один блокнот. 7. Ну мы же 8 нашли. Теперь 7. Видимо, я невероятно устала, раз уснула в подобном месте. Окутавшая эту деревню тьма добралась даже до моих снов. Я видела резню, реки крови и бесчисленное количество мертвых тел. Я видела маниакально смеющуюся девушку в окровавленном кимоно. Я видела юную девушку, умолявшую ее сестру-близняшку не убивать ее. Смех этой девушки все еще звенит у меня в ушах. Я больше не хочу закрывать глаза. Это, видимо, вот эту записку я должен был чуть раньше найти. Так. А где? Вот, что-то вот тут вот. Прячущаяся девочка. 1000 очков за нее дали. Неплохо. Так, ну в принципе все, с этой комнаты можно выходить, и даже, наверное, из этого дома можно выходить. Тут уже вряд ли что-то будет. Правда, у нас еще какие-то предметы. Там радио какое-то работает. Так, это еще какой-то выход. Ну я отсюда пришел из него. Тихо. Аккуратно берем. Пленка, ну зеленая. Зеленая у нас посильнее будет пленка, чем тип 14, но лучше ее побережем. Тебе как раз рассказывается. Тип пленки влияет на силу удара, короче говоря, по призракам. Пока у нас стоит, не самая сопливая в игре, но такая тоже слабенькая очень. Самая сильная, по-моему, нулевая пленка.
Лекарство. Что-то вот еще горит, по-моему, в этой комнате. А, вот, прям посередине валялась. А не схватила. А вот и не схватила. Та-дам. Что такое призрачные руки? Когда персонаж тянется к предмету за руку, его может схватить дух, называемый призрачной рукой. Чтобы избежать захвата, отпустите кнопку до того, как это случится. А второй раз она будет хватать? Проверим. Спиритическое радио. На полу стоит какая-то штуковина. Похоже на радио. Заметки. Камни, используемые в схеме этого радио, позволяют ему улавливать эманации, оставленные в кристаллах, и дают возможность настроиться на голоса духов. Минералы, долго принадлежавшие человеку, сохраняют его мысли, идеи и сияют невидимым для невооруженного глаза светом. Такие минералы называются спиритическими камнями. Ну, как диктофоны местные. Доктор Аса считает, что голоса духов могут дать знать о себе не только через радио. Такие феномены, как предчувствие, ощущение чьего-то присутствия и даже эмпатия между близнецами. Все это результат воздействия голосов духов на человека. Арагонит. Ну, я послушаю. Где он? Масуми. Я хотел найти тебя. Но он то же самое повторяет. И искала повсюду. Почему? Повсюду. Все? Ну, тут так, просто с помощью вот этого радио можно будет просто дополнительную информацию про призраков узнать, но не скажу, что прямо она будет очень-очень полезна. Так, жути нагоняет. А вот и сеструля. Маю! Прости меня, я должна идти. Деловая. Оно зовет. А, я управляю сестрой. Кто-то мне в ухо шепчет просто постоянно. Ну, какие-то звуки нечленораздельные. Когда мы, наверное, будем за другую сестру играть, мы должны будем примерно вот куда мы сейчас придем, туда же и прийти за вторую сестру. А вон это, которая в окровавленном кимоно ходит по деревне и смеется. Ее мысли почему-то субтитрами не озвучиваются. Чего-то можно коснуться. Голубой осколок спиритического камня. 6000 очков дали за него. Так, что такое фрагменты спиритических камней? Вы получаете очки, собирая фрагменты камней, которые наполнены спиритической силой. Они могут быть голубыми и красными. Красные более ценны. Кстати, на PS2 такого не было.
Подожди. А сколько у меня очков? Ага, вижу. Чуть-чуть не хватит, но... Скорость. Мы повысим скорость, а потом круг мы сделаем. Здорово, Тёма. Еще раз. А ты звонил? У меня на беззвучном стоит. Ты что звонил? Потом еще 2 косаря набрать, и можно будет круг пошибче сделать. Все, по идее, можно отсюда выходить, спускаться. Тут больше... В этом доме уже, в принципе, я все обошел. Стой. Тут дед ходит. Ах ты, падла. Оба. Деда долбанули чуть-чуть. Не знаю, что это за дед. Главное, назад чуть-чуть отходить. Блин, 3 раза придется его. Чё там? Какую кнопку-то зажимать? Я, походу, не... Еще второй прискакал. Завтра вечером? Да, смогу помочь. Не вопрос. Все, я наконец-то отбился от них. Ну-ка, 2 я могу. Так, ну 1 улетел точно. И... Ну давай. Бля. Поймал. Пока не надо с дедом обниматься. Да ёпа мать. Ну он меня сейчас сожрет просто и все. Утырок. Загрыз меня дед. Гамовер, чё? Бля, где я сохранялся? Да, загрузка игры. Прям с самого начала главы. Сраный дед. Тут видишь, тоже странная фигня. Ты если, короче говоря, перетянешь, чтобы дождаться вот этого фатального снимка, он на тебя бросается. А так ты лупишь по ним, они тебе слишком много забирают. Как бы, ну, у тебя не сильный урон прилетает. Что ты с ним сделал? Короче, у меня есть камера обскура. Она изгоняет духов. Ну, она вообще, в принципе, все фоткает. Вот. Тут, по идее, есть определенные главы и так далее. Короче говоря, мы тут... Вот тут описания всяких. Но я уже заново не буду это читать. Мы здесь духов, короче, изгоняем. Местные охотники за привидения. Who you gonna call? Ghostbusters. Вот. Только с помощью камеры. Чувствуется, что рядом кто-то есть. Ну давай. Только аккуратно. Я еще, кстати, сюда не заглядывал. Фоткаем. Оп. Иди-ка сюда, женщина с радио. О. Вот то, что было на Плойке 2, такого нельзя было делать. А вот на Nintendo Wii издании мы можем заглядывать за какие-то предметы, кстати. Геймплей вообще изменился, я скажу. Даже вот то, что тебе руку надо потихонечку протягивать медленно, чтобы тебя никакая падла не схватила. То уже, в принципе, нагоняет жути. Ну, тут записочки. Ну да, ты как бы ловишь, изгоняешь, убиваешь также. Сейчас я перед дедом сохранюсь как раз. Благо то, что на этой консоли есть этот, ну, на этом эмуляторе
есть у нас этот как быстрое сохранение. А то все это дело будет очень непомерно до хрена времени занимать. Так, вот здесь у нас рука. По-моему, они, кстати, рандомно вылетают. Опа, не поймала. Соси ты хуй. Ну, тут опять про эти руки пишут, как действовать с ними. Потом, сейчас пока их немного будет, но потом они будут чаще тебя хватать. Спиритическое радио. Хорошо. Прочитал, закрыл. До свидания. Рагонит. Ну да. Все. Мужик этот заткнулся. Здесь берем пленку. В принципе, если бы у меня круг был бы поширше... Блять, меня схватили все равно. Твою же мать. Да отвалить. Смотри, держит и держит, а ты гнида, что ли? Пизда, всю жизнь высосала. Хуя себе. Так. У нас точно... Подожди, мне нужно на паузу поставить и проверить, точно ли у меня назначена кнопка, которая меня освобождает от этих призраков. Там же надо Z, да, трясти, по-моему. Тра-та-та, кнопка 11. Все понятно. Упс. Кнопка 11, Z этот, да, долбаный. Ладно, давай сейчас полечимся, что есть. Травы там у меня вроде предостаточно. Травяное лекарство. Ладно, немного, конечно, но она хотя бы половину здоровья мне. Тут, да, тут мрачно, как бы, тут, в принципе, тебе атмосферой давит. Для любителей японских ужас. Это типа проклятие, заклятие. Не проклятие, проклятие, да, проклятие. Проклятие, звонок, вот японский, это вот прямо оттуда все пляшет. В лучших, так сказать, традициях жанра. Все, да? Я, по-моему, больше тут ничего не собирал. Сейчас будем от деда учиться отбиваться. Не зря мы за девчонку играем. Все хорроры, в принципе, забав почти. Так, вот здесь у нас... Вообще, в целом, сюжет интересный. Оно зовет. Поковыляли. В трансе. Вкратце, тут, ну, чтобы без спойлеров, история про близнецов, которых использовали для ритуала. То есть спустя определенные есть циклы, и в конце определенного этого цикла нужно делать ритуал, который использует двух близнецов, и они удерживают, типа, не знаю, там, куча злых сил, скажем так. Врата ада закрывают. Вот. И предыдущие близняшки заманивают девчонок. И из них делают ритуалы. То, ну вкратце. Трунь кто-то на гуслях проиграл. Так, вот берем. Это у нас, да, хорошо, про камни я помню. Помню.
Нововведение это. Так, тут у нас деды пойдут. Давай сейчас вот. Чик. Скакали дедов изничтожать. А чё их нет? Вот, все нормально. Да ты падла, нет? Отвали. Что ж такое-то? Да он опять сейчас меня его сожрет. Хули Майя тут, бля. Как он так сзади-то напал на меня? Хотя подожди. Я же сохранился точно. Сейчас деда нету сзади. Как он, блядь, напал-то сзади на меня? Только один спереди и все. Где эта сучара? А второй справа. Нахрен надо валить. Куда-нибудь хотя бы в угол забиться. Тихо. Вот еще один дед. Если это дед вообще. Быстрей. Второй. Второй там уже ползет вовсю. Давай, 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 давай. Похер. Давай, так. Ведь быстрее пробегай мимо них. Все отлично. Сейчас мы их с угла будем щелкать. Желательно, конечно, двоих. Ну. Не привык еще к управлению. Тяжеловато пока. Двоих. Двойной кадр. Отлично. Быстрей. Пойдет. Ну. Откинул, хорошо. Пойдет. Ну, давай, ты что ты? А, все. Просто он долго исчезает. Да, это было непросто. Че, после них ничего не осталось? Ну, я, наверное, с них очков получил еще неплохо. Попробуем качнуть. Улучшение. 13 тысяч. Чувствительность. Блин, чуть-чуть не хватает. Стой. А я еще и линзу не поставил. Вот. То есть я уже без апгрейдов с ними начал бодаться. Что неверно. Все. Пошли. По-моему, сейчас еще справа кто-то должен появиться, нет? Быстрей. Ну чё ж так долго-то? Все, уже поздно. А нет, стой. Значит, это предмет светится. Талисман Майя. На полу лежит какой-то блестящий предмет.
Похоже, это талисман Майя. Ну, сестры, короче, талисман. Видимо, здесь я могу выйти наружу. Да, в этом доме уже явно делать нечего. То, что в описании было, то, что там мужики какие-то ходят с факелами. Ищут кого-то, ищут они. Теперь мы пошли сестру искать. Она у нас бежала налево. Это что такое? Может сюда заглянуть еще? Вот как бы вполне исследование не порицается, так что зайти обыскать лишний раз лучше стоит. Только сюда не подняться. Ладно, тут у нас что? Сохранение, да, получается? А чё нет? Только подошел, фонарик потух, зашибись. На воротах видно множество глубоких рубцов, видимо, от топора. Они не подаются, как бы я ни старалась их открыть. Нам так или иначе потом туда нужно будет. Ну-ка, если нам в другую сторону пробежать? Опять фонарь горит. Храниться может. Третий слот перепишем тогда. Ладно, окей, что нам нужно бежать? Вот куда-то сюда, наверное. Я не знаю вообще точно, куда бежать. Я думал, нас бабочки куда-то выведут. Но бабочек нет. Опа, а ручонку-то пропустили. Фиг. Теперь можно брать смело. Еще пленка. Хорошо. Чего же нет-то? Пленка всегда пригодится. Любая. Есть, конечно, пососная совсем, которую не жалко тратить, но она и не убивает. Забодаешься в щелкать. О, я рановато иду сюда. Стой, предметы, давай. Сожрем, наверное, какую-нибудь, да, траву. Чтобы уже наверняка. Еще кто-нибудь за жопу у меня схватит, и я покойник. Еще дорога разделяется на две. Тут у нас храм, по-моему, какой-то. Кстати, у нас в первой части на подъеме в храм какие-то постоянно фигуры были и так далее. Сейчас все двери будут закрыты. Стой. Где-то что-то есть. Прям на секунду я заметил, что где-то что-то светится. Ну, вот. Только сверху. О, так видно лучше.
Нет, это не фонарик. О. Мальчик в тенях. Мальчик, ты еще обошелся. Камера обскура, давай улучшение тогда. Круг мы пошире, наверное, да? Подожди. Увеличит количество накапливаемого заряда, что... Нет. Рано. Скорость. Нет, давай мы круг сделаем побольше. Маловато. Двери святилища полностью плотно закрыты. Майя не могла зайти сюда. Святилище откроется позже. Наверное, это вся неверное направление. Я не туда пошел. Пошли в город. Нам, по идее, про фольклориста что-то должны рассказывать. А я вообще выбежал с деревни. Что ж там фольклорист писал, я уже не помню. Я уже в документы не полезу. Вот эти ворота закрыты. Сейчас, если история, ну, найдется какая-то записка, и история продолжит рассказываться про фольклориста, значит, направление верное. Давай мы туда не пойдем, пойдем вот сюда. Тут дверь. А вот здесь что за поворот? Ага, трава. Непроходимая. Здесь я могу войти внутрь здания. Хорошо. Дом Кири. Что такая Кири? Кирилла дом, короче. Замечательно. Ну, уже более-менее привыкаю к управлению. Потому что до этого части, которые я проходила, там было немножко не так все. Немножко изменили геймплей, отсюда уже тяжеловато играть. Так. Нам не сюда. Наверное. Что-то я не понимаю, как эта комната устроена. Угу. Что тут взять можно? Вот. Ну да, все верно. Правильно пошел. Заметки фольклориста 2. По всей деревне расставили каменные таблички. По сравнению с теми, что я видел в других областях, на этих нет изображения мужского и женского божества. Думаю, на них выгравированы хромовые девы-близняшки. Местные дети говорят, что в этой деревне близнецы считаются богами. В старой книге, которую я нашел в этом доме, девы упоминаются в той же главе, что и алое жертвоприношение. Может, это алое жертвоприношение как-то связано с тайной церемонией, которая проводится в этой деревне. Ну, а то, что алые бабочки... Алое жертвоприношение. Все, точно больше ничего взять нельзя. Ну, нет, так нет.
Так, отсюда выходя, у нас еще дверь. Поднялся я вот так. Все, дальше там проходов никаких. Это, скорее всего, вход на улицу. Заперта. Ну-ка, может быть, сюда можно посмотреть? Даже не окошко. Ладно. Но вот звук прям со второй плойки вырезали. Когда она бежит и поскрипывает полом. Угу. Это у нас переход в другой дом. Дверь заперта. Ну и ладно. Но мы здесь еще будем не раз. Я же не думаю, то, что они на виде зданий как-то сюжет изменили. Все, тогда выходим отсюда. Пойдем на улицу и дальше в третий дом. Угу. Какая вежливая, прям спрашивает. Я могу выйти? Не могу выйти. Так. Значит, верно пошел. Майо. Ну, хотя бы понятно, куда идти. Только здесь печатью она закрыта. Ближе. На фотографии можно что-то различить. Это мальчик, смотрящий из окна какого-то склада. Она здесь, я нашел ее. Че, тут нападает? Вот они. Игорь, быстрей. Доставай свою хреновину. Ну это попроще, они далеко и медленно идут ко мне. Ой, как зря долго накапливается. Быстрей. Пойдет. Двойной кадр. О, побольше, побыстрее дело пошло. Пойдет. Так, надо бы пробежать мимо них. Пока они меня не заловили. Фотографирую. О, сразу двоих. Чуть-чуть отходить, не торопясь. Ну. Да и, блин, пойдет. Еще надо чуть-чуть их долбануть. Вижу, немного здоровья есть, но второй упал. Я не буду рисковать на фатал фрейм их ловить пока. Надо прииграться получше. Все. А на их месте ничего нету, да? Стой, что-то появилось. Хорошо. Трав дали.
Так, у нас есть вот здесь еще одни ступеньки. Но там, где пацан за решеткой, это, по-моему, явно не здесь. Я, конечно, проверю эту дверь. Да, она заперта, все. Идем там, где у нас подъем. Наверх. Где алтарь, короче. Я думаю, что пацан где-то там. А так, по большому счету, особо идти-то никуда больше. Нам нужно его сфотографировать. Да, вот и бабочки. Я помню, что мы должны по направлению бабочек идти постоянно. Чё они куда-то тут не в ту сторону полетели? Ну, бабочки хорошо подсказывают. Значит, пацан в другом месте. Пацан дальше, да-да-да. Я пришел вот отсюда. Но он у нас находится вот здесь. И, кстати, тоже может... Стой, вот как раз. Какой-то типа секрета. Да? А, пацан, по-моему, и есть секрет. Тогда стопэ. Сейчас мы к нему обязательно подойдем. Проверим. Я помню, как-то фотографировал этот колодец. Не. Ничего, никто не хватает. Здесь лежит линза для камеры и пленка. Так, усилитель верткость. Усилитель верткости. Эффект позволяет уклоняться от атак призраков. Требует критических очков 0. При улучшении улучшение невозможно. Вы можете избегать атак, если начнете трясти перед тем, как призрак дотянется до персонажа. А до этого что, она не могла трясти, что ли? Что такое усилители? Усилители придают камере обскура новые возможности. Усилители включаются сразу же после того, как вы их нашли. Смена усилителей. Усилители камеры могут быть включены или выключены в подпункте экипировка. Хорошо, при отключении усилителя его действие прекращается. Проверим. Камера, экипировка, усилители. Верткость. Требуется 0 критических, избежать от хватки призраков. Вот, наверное, почему меня дед грыз. Потому что я уже, типа, ну, не мог трясти вимот, короче говоря. Ну, как я вот это вот могу трясти? В общем, теперь работать должна эта штука. И глубин колодца заносится звук ветра. Заглянуть, естественно. Жальник надо аккуратнее туда опускать. Чик. На дне колодца слишком темно, чтобы понять, есть в нем вода или нет. А сфотографировать-то не надо? Я помню, что фоткал этот колодец. Сейчас, видимо, нет. Уже нельзя. Вот у нас тут пацан сидит. Сейчас мы с ним поболтаем. А нет, слушай, даже не здесь. Он еще дальше. Похороним. Сохраним и давай, наверное, на перерыв сходим, да? Потом продолжим.
Через 3 минуты. Сейчас я подойду. Все, поехали дальше. Нас бабочки ведут прям туда. Надо запомнить кнопки какие за что отвечают. Искомый чувак. Я Почему ты до сих пор здесь? Кто ты? Церемония скоро начнется. Ты знаешь, что это значит. Назвал меня другим именем. Значит, ты вернулась, Я знал это. Ты должна найти Саи и сбежать отсюда. Она в доме Верховного Жреца. Похоже, они собираются начать церемонию. У тебя совсем мало времени. Ты должна найти ее. Пока еще не поздно. Ключи к воротам Верховного Жреца сокрыты под каменными стражами-близнецами. Ищи в округе каменные плиты, похожие на эту. Церемония начинается, торопись. Это дело надо сфотографировать. Нет, подожди. Вот, теперь, наверное, получится. На фотографии можно что-то различить. Ну, то есть, такие же каменные плиты, которые нам по дороге встречались, только теперь они с бабочками почему-то. Над каменным стражем летают алые бабочки. Тихо. А мы еще чувачка должны сфоткать, по-любому.
Ну-ка, молодой чемодан. Что, не надо его фотографировать? Ну вот, ракурс этот. Две замочные скважины. Наверное, это ворота к мосту шепотов. Их закрывают перед церемонией. Ключ спрятан под одним из каменных стражей-близнецов в деревне. Их нельзя не заметить, а выглядят они так же, как те. Ты избежишь судьбы близняшек, если сможешь выбраться из деревни. У тебя все получится, короче. Скорее найди Сай и бегите отсюда. Почему он со мной общается, как с другим именем? Просто бабочки порхают и все. Значит, к какому-то нужно алтарю подойти. Если вы не сможете выбраться из деревни, возвращайся ко мне. Я подумаю, как еще можно помочь вам. Хорошо, обязательно. Ну, в общем, нужно к какому-то камню подойти, чтобы... бабочки там летают. К какому-то камню надо подойти и найти там ключи. Стой. Что вот здесь можно что-то сфотографировать. Мужик. Настоящий мужчина. 1000 очков. Замечательно. Так, такие камни. Ну вот, в принципе, давай, наверное, пойдем просто по бабочкам. Куда они ведут. Пленка. Тоже хорошо. Такой гул стоит просто. Ага, а мы вернулись обратно туда наверх. Зачем? Вот камень. Не тот. А камень-то не тот. И не этот тоже. Тишина такая опять. Ладно, просто пойдем, куда они ведут. Не знаю, может быть, даже они с обратной стороны нас приведут. Что это такое? Кладбище какое-то? Стой. Слушай, ну таких камней тут полно. Ключ стражей близнецов, левый. Под этим камнем спрятан кусочек дерева. Эти каменные монументы с близнецами, видимо, нечто вроде божеств-хранителей. Ключ похож на каменные монументы, но не хватает его правой стороны. Ладно, давай мы тут все обойдем. Нарвемся на какие-нибудь неприятности с призраками.
Надо теперь вторых бабочек искать. Что-то блестит на свету. Пленка. Хорошо. Но пока никто не нападает, слава богу. Святая вода. А голубой осколок спиритического камня. Свечение исходило от фрагмента какого-то камня, но он перестал сиять и рассыпался на кусочки, когда я его подняла. Вы получили 1481 очко из спиритического камня. Выберите путь. Ну, понятно. Прокачка линз. А хватит вообще? 6000 у меня есть. А мне ни на что не хватает. Я уже прокачан. Ну и кажется, мы сюда еще не раз вернемся. Уж больно тут зловеще все. Еще какая-то штука. Или я это брал уже? Походу я не взял эту пленку, потому что у меня максимальное количество. Аккуратненько берем. Сияющий синий минерал. А, ну это радио. Все, тупик. Так, ну что, надо в город, наверное, вернуться, я так думаю. Искать правую часть. Вот бы туда телепорты работали. Чик-чик. Тогда потерялась бы атмосфера игры. Не знаю, бабочек можно, в принципе, поискать. Опа. Все, текаем. Пробежать бы надо назад чуть-чуть. Хотелось бы всех троих поймать. О, в группке так вот. Чик. Давай. Пойдет. Еще. Нормально. Тройной кадр. Нет, еще не все. Он меня чем-то запустил. Как давно тут призраки кидаться умеют? Вроде добил. Нет. Ну, быстрей. Пойдет. А чё они пропали? Я, может, далеко от них отошел слишком? Где все? Они исчезли. Я такое ощущение, что я их не добил особо. Сколько очков у меня? Кому-то прилетело точно. Возможно, они случайно вылетают.
Я что-то не могу припомнить, чтобы у нас призраки чем-то кидались. По-моему, на второй плойке такого не было. А? Это они же, по-моему. Нет, не они же. Блин. Ну, кадр-то двойной. Только не очень хорош. Пойдете. Блин, там еще сзади меня атаковали. Черт. По-моему, это те же. Оп. И туда же еще. Не того ты ловишь. А нет, тот еще умирает там до конца. А второй сзади. Подожди, пробегаем. Сколько же их тут, а? Блин, нет времени прям всех ловить. Ой, пойдет. Хоть что-то. Так, ну -1. Нормально. А того я вообще ни разу не задел. Пойдет. Да, он сдохнет-то. Что-то они живучие какие-то. Так, ну это последний уже. Ощущение, что тут их 4 было. Давай. Там еще один. А чё их так много-то? Эй. Еще идут. Чё их так до хрена? Ладно. Ну хоть на каком-нибудь сфокусироваться. Подохли? Нет. Нет, двое умерли, один еще остался. Пойдет. Еще. Их тут 6, что ли, было. Я не знаю, два варианта. Либо, короче говоря, те трое оттуда сверху за мной пришли. И тут еще 3 было. Я думаю, что так. Вот и пленка пригодилась. Далековато они мне откинули, конечно. 6 человек. Сколько у меня тогда очков за них дадут? Было 9, стало 14. 5000 дали за них. Неплохо. Увеличивает количество накапливаемого спиритического заряда, что косвенно повышает наносимый призраком урон. Давай. Раз уж хватает, то давай. Так, чё, ищем бабочки, да? Если у нас вот с этой стороны ворота, то бабочки могут быть вот тут.
Скорее всего, придется пробежаться, наверное, по всей этой вообще округе. Слушай, даже еще дальше получается. Ну давай сюда заглянем, чтобы уж точно сюда не бежать в следующий раз. Если тут бабочек нету, тогда все. Тогда только нам наверх. Сюда повыше подниматься и наверх. Да, ничего тут нету. Сестра убежала в эти большие ворота, для них нужно 2 ключа. Вот он этот тоже камень, написано то, что про близнецов. Камень с изображением близнецов. Но под ним просто ничего нету. Изображение близнецов, ничего. Значит, нам сюда уже точно. Да, я верно пришел. И мне наверх. Какие-то жрецы поднимаются на самый верх храма. Не за ними. Гадалки не ходи. Причем тут еще и налево можно идти. Угу, вон бабочки. А тут и ключ, да? Правый. Ну, теперь показывает. Ну-ка, вот сюда мы можем зайти? Закрыто. Все, только в дверь. Если нас, конечно, никто не остановит по пути. Ну, в принципе, что первая часть, что вторая, у нас персонаж очень медленно бежит. Эй, мне вот туда. Мы во всех, в принципе, тут домах побываем. Каждый этот. Зайдем в каждую дверь. Ну, по большому счету, почти вся карта уже открыта. Здесь сейчас проход будет такой, еще дополнительный. Это к алтарю. Просто будем, в принципе, по всей карте вот так вот бегать. На каждый из створок ворот есть замок с выгравированными фигурами. На замках есть отверстия, в которые можно вставить плоский ключ. Ставила ключи стражей близнецов в каждый из замков на створках ворот. Все. Пошли за сеструлей. По идее, игра коридорная. Хоть вроде и тут якобы большое такое поместье, большая деревня, но по сути тут все одно и то же. Далеко особо не уйдешь. Вот все. Стой. Что-то можно где-то найти.
Очень слабое свечение, но вот где-то вот в этом районе. Оп. Кто тут? Прибитая к берегу женщина. Не зря сюда сходил. Давай тогда и в другую сторону тоже пробежимся. Вдруг тут еще кого-нибудь прибило к берегу. Все. Нам по мосту надо. Вот здесь я еще возьму какую-то плюшечку. Что это такое? Так аккуратно. Лекарство. Хорошо. Ну, сестра вон туда, вот в этот храм учесала. Ну, у нее же там глюки, ритуал, вся фигня, ее зовут, вот она и пошла туда. Оп, плывущая женщина. Здорово. Как ваша? Как так? Нормально. Решил все-таки Fatal Frame на Nintendo Wii поиграть. Пока тяжеловато немножко с управлением, но вроде неплохо. Так, где эта сволочь? Тихо. Кстати, да, неприятная тетя. А чё ее камера-то не ловит? Где? И где? И хикает еще. Оп. Я успел. Фатальный. Еще добиваем. Ну еще где-то обезьяна. Сзади. По-любому сзади. Тишина. Вон она, потому что там плавает. Да я так долбану чуть-чуть. Ну, быстрей. Тихо, отходим. Тетя гидропидор просто. Где она? Булькает прям со всех сторон. Стой. Бежимте, бежимте. Вон она. Пойдет. Маловато. Маловато урона. Ну. Бля, какую же я кнопку-то поставил? Вот. На уворот. Я все забываю. Где? Вон она. Нормуль. Чё? Неудобная, конечно, женщина. Она там где-то. Пойдет. Откинула ее. Где? Она ныряет прямо и потом под мостом вылезает сразу же. Она наверху. Бля, падла. Ну и все, сейчас загрызет меня. Где я сохранялся? Оу. Пошли обратно к тете. Блин, может быть посмотреть управление. Что там у нас? Какая кнопка-то за встряску? Список. Нет.
Блин, а какая же увернуться? Так, подожди. Неохота столько урона получать. Управление. Тарарарам. Тряска. Может, вот эти кнопки у меня не назначены. Ладно, попробуем. Так и думал, да, что какое-то из действий я обязательно пропущу. Сейчас долго и упорно будем до тети бежать. Хоть по дороге никого больше нету. Только до нее добраться и все. Чуть поближе с ней сохранюсь. О, что-то я тут шарик этот не видел. Слушай, переигрываешь, прям можно много чего нового найти. Есть резон, походу. Проигрывать. Где-то здесь у нас, да, призрак первый. Вот, примерно так. Четенько. Угу. Потом мы вот с другой стороны моста берем. Что-то берем. Травы, по-моему. Трава, хорошо. И теперь поднимаемся на мост и пытаемся совладать с этой женщиной коварной. Плывущая. Так мало, кстати, за нее дали. Всего 112 очков. Ну, булькает она прям со всех сторон. Вообще непонятно, где она. Чё ты сбросилась? Допустим.
Где он? Так, если она ныряет, то она... Да отпусти ты меня. Вали. Я вроде отбиваться научился. Где? Вижу. Все, исчезла. Она сзади. Вообще нет. Вон она. Почему она ее не видит? Она тут рассекает во все. Да давай так ее полупим. Хоть что-то. Немного, конечно. Ну что рисковать, да, лишний раз? Пойдет. Ее откидывает от нас. Нормально. Что она говорит? Писька? Или физика? Нормально. Она снизу где-то. Тихо, текаем. Блять. Грызанула-то как. Все, отвали. Мать и писька. Подожди, надо похилиться чем-то. Урурурун. Святая, да. Нет, я не буду святую воду использовать. Больно жирно на одной тете будет. Так вот же она. Ну. Ой, нудная баба, а. Где она хоть? Вон она внизу. Блять, фотофрейм просрал. Опять где-то внизу. Ну, как слабенько, да, ее лупит. Ну, ее вообще желательно на фотофрейме ловить. Падла. Цепись. Снизу. Снизу она находится. Наконец-то. Как долго, а? Я уж устал ее ждать. Что-то выпало с ней. Сейчас вряд ли кто-то схватит меня за руку. Берем смело. Да ладно, вы что, прикалываетесь? Я ж только что этого завалил ее. Ну-ка, второй раз схватят. Изумруд. И осколок. Стой. Что-то еще где-то тут. А где? О.
Блин, ну где-то тут вот. Вот внизу. Вот. Успел поймать? Нет. Утонувшая женщина. Ну она же тут и везде была. И утонувшая, и прибитая к берегу. Это прям ее было все. Сколько крови она у нее попила-то, да? Ну так. Ну хоть отбиваться более-менее научился. Вторая глава закончена. Болезняшки. Да, давай сохраним. Но вторая глава уже подольше немножко шла. Третья глава — покаяние. Я думаю, что глав 8 будет примерно. Оп, женщина в кровавом кимоно. Сфотографировали женщину в кровавом кимоно, но нам нужно туда же к ней идти. Раз уж нас ведут туда. Только я сейчас загляну еще в разные места. Причем желательно, получается, руку отдергивать в самый-самый последний момент. Еще тыщенку подкинули. Я думаю, до конца игры вполне будет возможность все прокачать. Все способности. Я вот не знаю, линзы я все найду или нет. Там их 9 штук, по-моему. Я помню, это большой особняк, кстати. Прям вообще огромный. А? Там сзади какой-то урод стоит. И хана фонарику. А сколько их тут? А можно сюда не пойду? Дом Куросавы. Где он? Он был сзади, да? Ну, она ж пока развернется, пока нацелишься. Причем, если ты долго не знаешь, куда идти, призраки начинают тебя атаковать просто со всех сторон. Идет Кусаби. Это я Кусаби? Замок на двери украшен 2 алмазами. Я понял, нужен ключ. Говорит, Кусаби идет. Вон. Фоткай. Испуганный мужчина. Что он тут делал? Тут еще что-то светится.
А, и не попало. Линза для камеры и пленка. Похоже, это красная линза взрыв. Эффект повышает наносимый урон слабо. Требует спиритических очков 2. При улучшении наносит больший урон. С помощью этой линзы можно нанести больше урон, чем при использовании стандартной. Хорошо, давай посмотрим. Повышенный урон как-то можно поставить. Угу. Как их менять? Не знаю пока. Так, это у нас единственный же, да, проход? Да, пошли сюда. Похоже, кто-то открывал эту дверь. Майю прошла через нее. Назад, либо открыть, как будто у меня выбора много. Это другой какой-то коридор. Это дети ржут. Не сюда. Надо было туда, где поворот, наверное, идти. Угу. Ну, сестра вообще бегать не умеет, так что пока она доползет туда. Кто-то кричит. Нет, не сюда. Че меня развернуло? А, все, я понял. Это не на меня кричат, не сюда. Значит, туда. Дети опять ржут со всех сторон. Может, тут дверь какая-то? Ну вот, что-то вроде двери какой-то. Ой, блядь. Нет, и не сюда. Че, тупо назад возвращаться? Потому что я шел, дети бежали на меня. Давай попробуем вернуться. Сейчас бы этой хромоногой как придать ускорение, вообще было бы шикарно просто. Да, нам сюда. Да как нет-то? Проход нельзя. Там тупик, здесь тупик. Может быть в решетках что-то? Я вот не помню вообще. Ну, по-моему, в этих решетках что-то было. А еще раз попробуем в этот проход забуриться. Просто если бы все не черно-белое, не одинаковое было бы, можно было бы разглядеть хоть куда идти. Блять, ну значит вот сюда надо идти. Вот мозгочпокеры, а. Вот тут двери какие-то. По-моему, они больше всех выделяются.
Вот, теперь им загорелось. Вот тут у них ритуал был какой-то. Ну, по крайней мере, тут бойня лютая вообще. Блин, а тут она народу нарубила. Прям как убить Билла. Хохочет стоит. Душить полезла меня, сучка. Тот же самый коридор. А фонарика-то нет. А, это просто враг был. Здесь он один. О. Может на Fatal Frame попробовать, он вроде медленно идет. О, Fatal Frame. Блин, можно было, кстати, еще раз. Я все забываю, то, что комбо можно. Держим. Не Fatal Frame, конечно. Но он что-то бросился на меня атаковать. А? Ну почти. Надо поучиться эти клевые кадры делать. Оп, и еще вдогоночку. И еще разок. А сколько раз, интересно, я могу стрелять у него? Ну, тут без разницы уже. Там он все равно у него жизни нет. Он один тут? Пока да. А вот давай, наверное, не пойдем, как у нас сестра бежала. Ну, пойдем для начала вот там посмотрим, что у нас есть. О, даже сюда можно спуститься. А тут какой-то ништячок. Только аккуратно. Чик. Пик. Ясно. Минерал. Ничего интересного. Ну а там что такое? Тоже все в крови. Че, оприскать что-то можно? Бегать можно, между? Можно, но не часто. Ну, в смысле, не часто. Вот у нее вся скорость максимальная. Угу. Типа нехер тут делать, да? Страх Романога так вообще бегать не умеет. Давай еще раз попробуем заглянуть через вот эти решетки. А все, хана, они уже объектом не... Нет, слушай, что-то есть. Хм. То можно, то не можно. Через дыры в порванных ширмах виден темный интерьер комнаты. Ну и ладно, не хотят мне интерьер этот показывать изнутри. Пойдем с другой стороны.
Ну вот как у меня прям сеструля бежала, так туда и пойдем. Стой. Что? Оп. И второй раз. Где она? Она где-то за стенкой улетела. По-моему, на углу гораздо лучше обзор будет, да. Будем постреливать в нее и на углу стоять. Наверное, лучше не рисковать, да? Текаем, текаем. Блять, все равно поймал. Ну, немножко дернуло меня, не сильно. Где она? Задолбало это портоваться. Ну. Чуть подальше отошла. Пойдет. Не было самому отползти подальше. Блять, лишний кадр. Нормально, сейчас, наверное, добьем. Оп, фоталфрейм моей. И добил. Пойдете. Ну, уже хоть даже какие-то фоталфреймы получается, уже лучше. А чё фонарик, интересно, отобрали? О, какая-то хрень. Но главное, аккуратненько ее тянем. Чик, чик. Ну сколько раза? Давай, наверное, 4. Тысяча очков. Мне там качаться-то не пора еще. Улучшение. 15 косарей. Круг, да, наверное? Давай побольше сделаем. Спиритические очки мы попозже прокачаем. Давай круг побольше забацаем. Чтоб прям всех можно было видеть. И заодно по 2, по 3 призрака сразу же захватывать. Это же у нас сиквел. Тут призраков должно быть гораздо больше. Там кто-то хихикает. Плечи классные. Ну да. У них там, кстати, еще этот, как вот именно в этом издании, по-моему, у них есть этот, как у обоих сестер можно одеть их в костюмы Луиджи и Марио. Какие-то там кимоношки на них напялить. Всех дел. И, по-моему, есть даже что-то интимного содержания одежды. Но это надо куча там этих... Куча концовок там посмотреть. Все, наверное, пройти, все собрать. Тогда тебе костюмы открываются разные. Ну и, кстати, на Wii издания сделали их более взрослее. До этого они вообще детьми были. Девки мелкие совсем. На второй плойке. Опа. А там жмурик. Так слишком сексуально. Кому как. Ее, вот эту вторую близняшку, типа демон какой-то держит. Поэтому она всех перехерачила. Не исключено, что мы сейчас с этим демоном будем бороться. Ну, биться. Ну, в смысле, изгонять его. Может быть, чуть позже, но в этой главе, скорее всего. Да, это босс будет этой главы. Это хуй путало. А что, уже все?
Ну, допустим. Похоже, камера обскура бессильна, зашибись. А что мне с ним делать? Просто текать? Хуя ваншот вообще. Ну, ништяк. Хули Майя. Печаль, беда. Вся голова заново. От него надо было просто убегать. Сука. Вспомнить бы, что я вообще делал. Ну, это первое. Потом там в закутке берем... Слушай, еще и тут можно пройти. Заперто. Сейчас надо попробовать от этого мужика, который сзади резко появляется, его сфоткать. За него, наверное, тоже дадут денег. Побольше. Я вот не помню, тут только хватает. Нет, по-моему. Не хватает. Она, в принципе, на сестре там много времени потратил, потому что она еле ходит. Потом что она нам нужна? Пару призраков буквально сфоткать. Там же никого не было. Ну, пару сфоткать и пару завалить надо будет. Сейчас главное резко обернуться, да, вот так вот сделать. Резко обернуться и сфоткать мудилу, который кошмарит нас. Фонарик. Я даже на второй плойке этого мужика не успевал фоткать. Он очень быстрый. Тут самые быстрые руки на Диком Западе нужны. Тихо. Вот так вот. Оп, и щелкаем. Все, приготовились. Бля, как это она долго делает. Давай, с Богом. Оп, успел. Ждущий жрец. 460 всего? Да ну, вы прикалываете, что так мало? Я думал, 1002 хотя бы накину. Топляк ссаный. Так дела не делают. По-моему, больше смобов нахрен наколотишь, чем этих призраков фоткать. Идет Кусаби. Что такое Кусаби, я без понятия. Возможно, Кусаби это когда в туалете бумага кончается. Так, тут... О, а теперь в этот шкаф можно заглянуть. Что-то я как не переигрываю, постоянно это какие-то предметы новые находятся. Что-то, блять, они мутят нахрен. Давай, Кусаби. Тихо. Вот так вот еще. Угу. Так, а на улучшение не хватает пока бабла, все. Окей. Ну тут сейчас вряд ли кто схватит. Тут катсцена просто.
А, до меня только сейчас дошло. Это не дети убегали из комнаты. Это вот жители вот этой деревни бежали от этой безумной девки, которая в кимоно хохочет, окровавленном. Она кого перерубить не успела, от того это... Тот убежал. А того мужика, и от него надо как-то убегать. Но что делать потом с ним, я не знаю. Он, наверное, будет за нами все равно по этому дому бегать. Обычно же призраки как? Если ты их не убил, то он тебя преследует прям по всему этому. Так можно и паровоз за собой нацеплять. Тогда тебе вообще хана. Ну, в смысле, пиздец. Че, открывай. Так, тут у нас первый призрак. А вот на третий раз что-то не получилось его на Fatal Frame бахнуть. Кто урон слабенький? Ну это, наверное, из-за пленки. Эх. Не Fatal Frame. Ну, идет какие-то секунды буквально. Оп. Ну это точно Fatal Frame. И добиваем. Пойдет. И бабок за нее прилично насыпали, потому что чаще Fatal Frame попадался. Sorry. Давай теперь Чику будем фоткать. Это падла где-то вот тут вылезает. Если она не рандомная. Вот это гнида. Стой, блядь, не та кнопка. Я все привыкаю к управлению. Геймпад и вимоут это разные вещи. Где это? Загрызла. Тихо, надо от нее подальше отойти. Ну хоть она меня не сильно долбанула. Босс так вообще меня херанул сразу же ваншотом. Где? По-любому за стеной. Пойдете? А ее типа вот это вот, да? В кимоно Чика, которая ее не добила. Вот у нее лицо порезанное такое. Ладно, пойдет. Или попробовать на Fatal Frame ее поймать. Давай. А, она же портуется точно. А где? Почему Fatal Frame не было? Она меня грызет. Короче, по-моему, с ней не вариант. Из-за телепортов ее. На Fatal Frame ее не заловить. И она сзади вообще, кстати. Help me. Ну? Чё, где она? По чуть-чуть тогда ее будем мочить. Ну а что делать? Потом какую-нибудь клевую пленку уже найти и нормально по щам раздавать. Ну еще и надо будет камеру, конечно, качнуть. Чтоб подобные вот слабенькие призраки улетали просто с первого раза. Так, она где-то вот... Бесит, когда они за стенку куда-то сваливают.
Еще пару раз надо будет ее щелкнуть. Пойдет. Вот, наконец-то Fatal Frame. Добил? Да, все. Но все равно звук такой, то ли как будто гроза где-то идет, то ли какую-то мебель кто-то двигает. По-моему, гроза идет, правда. Ну, эту херню я должен был посмотреть. Это так, чисто радио послушать. Ну, местные диктофоны, короче говоря. Все, закрыть и дальше. Надо вот это дело выучить как-нибудь, резкий поворот, чтобы делать. Призраки часто выскакивают из сзади. Ну, они тем самым добавили механику, то что вот этот резкий поворот, потому что камера стала закреплена за спиной. Раньше-то она висела на разных углах, как в том же самом Silent Hill, Resident. Скорее ближе к Резиденту. Блять, меня опять схватили. Ну, твою маковку. Ну, второй раз точно уже не схватят. Придется травки сожрать. 1500 очков. Камера, обскура, улучшение. Сколько у меня? 19 тысяч. Чувствительность это что? Спиритический заряд. Фото быстрее. Да. Давай все-таки мы вот это дело качнем. Круг, в принципе, уже достаточно большой. Попробуем тогда вот с этой стороны подойти. Зеленой пленочки бы побольше, а вообще желательно красной. Там еще есть нулевая пленка. Вот она самая борзая. Она вот таких сопливых духов просто на раз-два выщелкивает. Там, не знаю, один кадр просто сделал, он уже второй раз покойником стал. Так, мы туда еще заходили. Кстати, странная херня. Мне сказали, что... да, блядь. Можно. У меня что, теперь каждая, что ли, может это мне тебе хватать? Они, короче, четко писали же пояснение, то, что у тебя некоторые предметы не подсвечиваются, потому что на них не падает свет от фонаря. Но теперь они сами себе противоречат. Вот, туда можно зайти. Что это, чулан какой-то? Сейчас они сами себе противоречат, у тебя нету фонаря, но предметы подсвечиваются. Как понять? Так, давай перед мужиком, наверное, все-таки сожрем, да? Лекарство одно. Травяное, мать его. Потому что, скорее всего, от него придется убегать. Раз на него камера не действует, что-то надо будет с ним делать. А пока я это придумаю еще. Ого-го-го-го! Сколько можно пиздячек получить. Так, сейчас будет катсцена. Что-то вот здесь валяется. А где катсцена? Что-то светится на пыльном полу. Ой, не то. Давай. Прослушаем радио. От советского информбюро. Что я подбирал? Нет, не то.
Флюорит. Да, вот этот. Синенький такой. Яй. Мы обещали. Всегда быть вместе. Почему? Ну почему? Все, да? Вот я говорю, что я говорю, то что не очень информативные эти камни, как бы, ну, так тебе чуть-чуть поясняют за лор, но... По-моему, тут записки лучшие лороведы. А, вот чему у тебя срабатывает катсцена. Ты чуть-чуть дальше в коридор проходишь, потому что... Надо от этого кренделя, по-моему, бежать куда-то. Только надо думать, куда. Слушай, а может быть по направлению надо драпать, откуда вот эти вот люди выбегали? Куда? Прямо из этой комнаты. Они бежали просто прямо по коридору. Может быть там, где кровавые отпечатки? Туда? Ну, в принципе, я тут сохранился. Можно уже везде проверить все варианты. Так, мужик, погоди. Мне ни хера не видно. Вот еще какой-то проход. Может быть в эту дверь. Вообще без понятия. Да, вот и свет дали. Интересно, если я обратно зайду. Чё? Бери. А, хуй тебе. Не попало. Зеркальный камень. Возвращает персонажа к жизни, разрушается вместо него. Это типа континью, короче. Можно таскать только один с собой. Где? Так а чё, где? Пиздец, она просто молниеносно выскочила, хер поймаешь. Пошли вы в очко. Призраками. Давай попробуем обратно к мужику туда подойти. Да, все нормально. Нет, не нормально. Он опять там. Может быть, что-то надо сделать, чтобы этот мужик ловился в камеру. Пока она не работает на нем. Еще какой-нибудь ритуал на нем забацаем, и он обязательно заработает. Может быть, фонарик, допустим, надо просто. Тут у нас сохранение. Да, вот это дело помню. Перезапишу. Что мне бегать 10 тысяч миллионов лет. Ага. Почему-то вот этот фонарь с сохранением больше всего запомнился на карте. Дверь прочно закрыта. Не видно улицу через дырку в окне. Этот звук, это чей-то голос или просто ветер? Загляну. Аккуратно. За жопу кто-нибудь схватит. Святая вода сразу. Да, таких механик не было во второй плойке, и меньше предметов было из-за этого. По-моему, она чуть-чуть попроще была, сама игра. Вот из-за этого механики, что тебя призраки хватают за руки.
То, что у тебя нацеливание камеры как-то иначе идет. Ну, типа нунчак нужен там туда-сюда. У тебя поэтому сложнее немножко геймплей. Больше по щам получаешь. Но пока хилоп дают вдоволь, но потом же эту лавочку-то могут прикрыть, правильно? То мы будем... Опа. Книжечка упала. А если бы на голову? Третьи заметки фольклориста. Землетрясения участились за последние несколько дней, а я все чаще стал замечать летающих в округе алых бабочек. Они прекрасны, но тревожат меня тем, что выглядят как души людей. Они мрачно порхают в воздухе, а жители деревни, увидев их, начинают молиться. Атмосфера в деревне стала напряженной, как будто скоро случится что-то ужасное. Общество, которое боится гнева земли. А может, алое жертвоприношение – это попытка успокоить землю? Такие фестивали распространены по всей Японии, и обычно в них используются живые жертвы, чтобы задобрить богов. Может, так обожествляемые в деревне девы-близняшки связаны с церемонией? Если деревня готовится к древней церемонии, то это объясняет, почему вокруг так тихо. Тихо. Как хорошо без этих психов. Ну, и все, наверное, да? Бля, откуда я пришел? Вот отсюда, да? Круглое окно в алькове украшено ширмой. Алькове или алькове, я не знаю, не встречался с таким словом. Тоже заглянуть можно. Тихо. Ладно, аккуратненько, жальник тоже совать туда. Чик. А там что? На подоконник падают тени от завядших, покрытой пылью цветов. Ясно. Одно большое нихуя. Спасибо. Крику-то было. Я вот не знаю, двери тоже надо аккуратно открывать. Что-то тут какая-то пиздятина. Чё, где? Чик. Ну, давай 3 раза. Ну, трава. Ни хера не видно. Хотя яркость в игре почти на полную. Где-то тут что-то сфоткать можно. Эй. Кто где? Вот, что-то мандит такое. Вот с этой стороны. Понятно, мы сейчас это дело сфоткаем, а потом искать пойдем по всему особняку. Сейчас только шарик тиснем. Чик, чик. Снова трава. Молодцы какие. Лекарство дают. А, ну все понятно, куда идти. Эта стена покрыша кровавыми отпечатками рук. Сейчас пойдем обратно, и мужик нас будет. Они убежали, они все умерли. Все их ждали. После того, как они пообещали быть всегда вместе. Ну, конкретно говорится про этих близняшек. Эти близняшки обещали быть всегда вместе. И одна из этих близняшек, видимо, убежала с ритуала. Или что-то такое, как-то его нарушила. А вторая, держимая больше или в меньшей степени, точно не могу сказать. Она разозлилась и начала убивать просто без разбору жителей деревни.
Пока примерно такое у нас повествование идет. Что-то хлопнуло. Может еще раз сюда подойти? Нет. Ладно, пошли к мужику. Музяка изменилась. Церемония пройдет с одной Сае. Но почему же я ей убежала? Ну вот они как раз и говорят, я ей убежала. То есть две близняшки. Одну зовут Сае, другое Яе. Ну и имена, конечно, да, у них. Кто из них Сае, кто из них Яе, я не в курсе. Короче говоря, соль в том, что одна убежала. А второй пришлось ритуал проводить. Он так в прыжку спускается. Тыдын, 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 тыдын. Так, теперь нужно, по идее, что? Теперь нужно быстренько пробежать мимо мужика. Который ваншотит. Ну, в принципе. Это вполне реально сделать. Потому что он находится в середине. Бежать нам надо по центру. Ой. По... Я не успел, почему? Подожди. Перебежим. Хотя я этого чувака сфоткал, надо было чуть ниже брать объектив. Ну, открывай. Что происходит? Ну-ка, если давай вот так вот попробуем сделать. Как-то бы из-за угла бы выглянуть. Вот как-то так. Оп, я успел. Бегущий житель деревни. Сколько за него дали? 550. Я представляю, насколько быстрыми у нас будут появляться призраки, за которых будут давать хотя бы 1000 или 2. Ну, успел же. Нет, не успел. Падла. Да там секунды какие-то, вы что делаете? Еще раз. Я должен его поймать. Вот. Надо было чуть-чуть смещаясь фотографировать. 350 очков. Блин, а вот мелких призраков-то уже сложно фоткать. Потому что это на V-Mode рассчитано, который очень быстро может действовать в пространстве относительно камеры. А тут ты берешь, и у тебя, ну не очень быстро геймпад поворачивает. Ну, стик. Стик геймпада не очень быстро поворачивает камеру. Но в принципе, так у нас вторая PlayStation работала. Вроде. Это что-то тоже, это тоже место, что и на фото. Хорошо. Обычно такие места надо было фотографировать. Угу.
Может быть, тут надо будет битва с боссом. Любезно, дверь открылась. Да ну, маловато комнатушка. В комоде может что-то есть. Ну, давай заглянем. Тихо. Подергаемся сначала. Линза замедления. Замедляет призраков, требует спиритических очков 2. Хорошо. Ну, снижает, короче, скорость. Просто затормаживает. Опять подергаемся. А у нас там дверь, кстати, вот. Я что думаю, что скрипит? Там дверь поскрипывает. Лекарство. Прежде чем... Давай поставим. Экипировка, да? А, нет. Это синенькая. Так, шок это получается отталкивает призраков. А замедление 2 очка сразу же. Замедляет их. У меня всего-то 3 очка, по идее. Давай попробуем, не знаю. В комнате нет сквозняка, но дверь в ее задней части открывается и закрывается сама по себе. Аккуратно. Что делать? А, просто бежать. Не знаешь, что делать, надо текать от них. Он медленный, их двое. Трое. Ни хрена. Да, куда ты исчез-то? А, меня сейчас загрызут быстрее. Да, ё-моё. Вот не очень с ними драться в такой маленькой комнате. Вообще не очень. Понятно, у нас эта баба, которая телепортировалась тут вовсю. И мужик медленный. Враги несложные, но... То, что они тут все телепортируются, не очень. Где вторая? Понятно, где она. Она будет, естественно, сзади. Пойдет. Надо хоть как-то мужику напинать. Стой. Пробегаем. Вот. Не успел я на Fatal Frame его поймать. Вали. Усаби, говорит. А где вторая? Бля, она сзади. Пойдет. Кадр двойной. Стой. Полечиться надо бы. Всё, надо от тетки убегать. Она хотела как раз меня схватить. Пойдете? Чё так мало?
Почти Fatal Frame был. Ну, двоих не получится. А нет, получилось. Оп, и еще раз. Пойдет? Блин, схватил, падла. Вали. А чё ты легла-то? Кстати, что-то новенькое. Раньше персонаж у нас не ложился на пол. Мужик, кстати, один остался. Нулевой кадр, максимальный урон. Все, мужик наконец-то был побежден. Что-то осталось там, где был призрак. Ключ с 3 алмазами. Слушай, ну я помню. Там, где у нас 2 алмаза было. А 3-й вот не помню. Ну, тоже трёп с радио. Нужен он 200 лет. Предметы нет, не то. А, хотя да, давай лекарство бахнем. Карта. Где же они мне только что показали? Что можно ключ применить. Вот не этот коридор вообще. Не знаю, может оттуда выйти надо? 10 тысяч. По-моему, я ничего не могу купить. А, вот, на это хватает. Берем. Пригодится. Так. Нам же вот в эту дверь нельзя будет зайти. Да. Просто выходим отсюда. Надеюсь, она подобрала тот ключ, о котором она говорила. Единственный ключ, который я видел с этими алмазами, ну, точнее, это не алмазы, а ромбики какие-то просто. Это вот находится в самом начале. Только там было нарисовано 2 ромбика. А на ключе 3. Почему-то. Двумя алмазами, ну. А у меня их 3. Понятно. Нам бежать-то в какую сторону? Понятно. Не в эту. Назад надо бежать. Где что за ключ с алмазами? Ну, еще есть одна комната, которая у нас не открывалась. Это вот где первый раз мы мужика увидели. Там еще какой-то проход. Нет, по-моему, там без алмазов было. Не знаю, не помню.
Не знаю, не помню. Вот это что у нас? А, это чулан. Все, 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 я там был. Здесь сейчас он меня не поймает тут. Эти по касательной прошли. Так а что у нас получается, два мужика, что ли, тут? Один там в начале. Если я правильно пошел, то вот эта штука должна быть тупиковая. А, вот точно, вот здесь у нас еще. Да? Нет, не это. Блин, а какой же они коридор там мне показывали? Оп. Смотрящий назад человек. Моноката, это ты? Да, естественно. Все мы немножко моноката. Вроде правильно иду. Это деревня Минаками. Место проведения церемонии, о которой нельзя говорить. Здесь есть место, на которое нельзя смотреть. Ну, наверное, есть и близняшки, которых нельзя трогать. Если бы я мог сфотографировать его камерой обскура. Угу. Дневник фольклориста. Мне повезло, что большинство текстов хранится в доме Верховного Жреца. Почти все из них о древних мифах и церемониях, проводимых здесь с незапамятных времен. Еще здесь есть несколько предметов, которые мне очень интересны как фольклористу. Тайная церемония, известная как фестиваль Алого Жертвоприношения, проводится в этой деревне для закрытия ворот, ведущих в ад, и связана с использованием храмовых дев-близняшек. Фестиваль разделен на две части: истинный ритуал, который необходимо проводить регулярно, и темный ритуал, который нужно проводить в случае провала первого. Если провалится оба ритуала, то наступит бедствие, называемое покаянием. Мертвые восстанут из ада и закроют само небо. Моноката говорит, что его друзья детства Ицуки и Муцуки исчезли. Вынужден признать, что исчезновение близнецов перед церемонией лишь усилило мой интерес к ней. Мы должны найти их, они могут нам многое рассказать о церемонии. Ага. То есть светлая, есть темная церемония. Скорее всего, они проводили всегда только темные церемонии. Ну как иначе? Мы же не ищем легких путей, правильно? Слушай, я же что-то сфотографировать должен был. Пленку дали. Или да, или нет, я не знаю. Сколько? А вот тут 3. Наконец-то. Все, крылья. Знакомый антураж, кстати. В первой части тоже такой алтарь был. Мы обещали всегда быть вместе. Мы сбежали отсюда. Но все они умерли. Все они.
Майя. Сеструля поспать легла. Mia, what Мия, happened? что случилось? Someone called Кто-то me. звал меня. They told me to come back. Они сказали, чтобы я возвращалась. The Они сказали, что ceremony надо must take вновь place провести once more. церемонию. Ceremony? Церемонию? Let's stay together Не, давай вечно будем вместе. forever. Вечно. Да. Just like we promised. Прямо как мы обещали. For now, Вот, кстати. let's just Разговорчики. get out of here. Для начала давай просто что? Все, глава 3 закончена. Ну, продолжать мы, наверное, уже на сегодня не будем. 4 главу мы начнем уже на следующем стриме. Поэтому всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Все, всем удачи и пока.